пришло у нас сообщение с ДТК о том, что будут отключать, ну здесь юридические лица, предприниматели, целый перечень. Но самое страшное не это. Предполагается отключение жилых домов. Жилых домов. Тут большой перечень на шести листах. Да? Даже больше. То есть практически чуть ли не весь жилой фонд будет отключаться. Подъезды или квартиры? Жилой дом отключается. В чем суть вопроса? Чтобы поняли. Каждый дом, который находится в городе Желтые воды, имеется в виду многоквартирные, ну в том числе немного квартирные дома, он имеет двух потребителей. Первый потребитель это житель этого дома. И второй потребитель это освещение в подъезде. Счетчики стоят по каждой квартире и второй счетчик этот счетчик стоит либо в трансформаторной подстанции, либо стоит на доме в зависимости от технической возможности где этот счетчик можно установить ПЖРО рассчитывает тарифы включает в тариф в том числе освещение мест общего пользования которые находятся в доме, то есть это подъезд в том числе ДТЭК выставляет им, если я правильно понимаю, за вот это потребленное электричество как разницу между показанием счетчика общедомового, тот, который стоит в трансформаторе по станции, либо на доме, и разницей между показаниями счетчиков всех жильцов этого дома. И в этой связи у ДТК законный вопрос. А почему длительное время, если я правильно понимаю, чуть ли не с 2010 года, не полностью оплачивается эти, эти, этот товар, который получит уже? В связи с тем, что длительное время не оплачивалось, ну и в том числе, я так понимаю, возможно, в связи с тем, что городской голова этот начинает проникаться проблемами и катается, в том числе в ДТЭК, для переговоры на переговоры с руководством ДТК и в конце концов используют все возможности, чтобы эти деньги погашались или оплачивались или заключались договора. Ну, возможно, как вариант. Вот сегодня, ну не сегодня, предполагается сегодня предполагается отключение вот этих жилых домов. Я правильно понимаю представители электрических сетей? Вот теперь я хочу понять руководитель, от руководителя Пожиро, почему не оплачивается. Это потребленная электрическая энергия в полном объеме и живыми деньгами. Прежде всего хочу начать с формирования тарифа то есть по нормативам все дома и лифты нашего города должны потреблять 3 миллиона 830 915 киловатт. Это заложено в тарифе, это рассчитано, если горят все лампочки, горят движутся э, все лифты, нам должны выставлять такую э, стоимость за освещение лестничных клетов и за работу лифтов. С 2010 года внутри, как я вам говорил, э, расчетные 3 миллиона 830 э, киловатт-часу. в часу. В 2010 году потребили мы на освещение, и ДТЭК с этим был вполне согласен, и ему проплачена даже была переплата. ДТЭК нам выставил 2 миллиона 694 тысячи 527 киловатт. В 2011 году, опять же, у нас прожекторами стали гореть, лампочек не добавилось, но

2014 году 4 миллиона 893 000. и в 2015 году 5 миллионов 143 киловатт. Вопрос. У нас вместо лампочек в городе стали греть прожектора. В 2010 году киловатты устраивали ДТЭК. Потом ДТЭК решил все свои потери сбросить на людей, на освещение место общего пользования и на лифты. Должен вам сказать, что сейчас порядка процентов лифтов не работает. Сколько лампочек горит в подъездах, жители знают хорошо сами. Но это одна часть, которая, скажем так, присутствует. Вторая часть – это, опять же, тарифы. У нас детек с Мая, нет, лыжи. с февраля 2011 года выставляет нам 32 копейки, люди платят 24 копейки, и эта разница растет с каждым годом. При этом у нас за период с 11 по 16 год по Потому что если бы горели все лампочки, сдвигали все лифты, по идее нам должны были выставить 5 миллионов 964 тысячи 937 гривен. Выставлено за этот период 11 миллионов 841 тысяча 606 гривен. То есть порядка 8, нет, 6 миллионов. Да? У нас э, не покрыто тарифом, получается. Я еще раз говорю, тариф э, здесь складывается из двух составляющих. Это то, что выставляется вдвое больше по мощности, киловатт, хотя у нас лампы, как были, даже меньше, наверное, стало с 2010 года. Так и то, что разница в тарифах э, у нас... 2 миллиона 904 тысячи 684 это разница между теми 24 копейками и на сегодняшний день уже 79 копеек вы должны платить за киловатт вот эти 2 миллиона 904 тысячи это разница тарифа. а разница между тем что выставлены киловатты выше, чем нормативно все нормативы предусматривают, в деньгах 2 миллиона 672 тысячи 801 гривен. Спросите, а что делает вообще-то ЖЭО с этим вопросом? Ну, прежде всего, мы судимся долго, нудно и упорно. Но, тем не менее, чтобы не отключали жителей нашего города, оплачено КП ЖРЭО при 933 тысячи 210 гривен насчитанных в четырнадцатом году это насчитанных, это люди даже не заплатили заплатили на 10 процентов меньше у нас 90 процентов оплаты при этих насчитанных в ЖРЭО смогло заплатить миллион 362 тысячи по 2015 году при что э, насчитали нам 1 миллион 139 тысяч, Джео проплатила 2 миллиона 135 тысяч. Кроме того, сейчас дело находится в суде. И э, мы привлекли экспертов с просьбой объяснить, каким образом может расти мощность на одном и том же оборудовании. То есть если лампочка 100 Вт висит, то она 100 Вт потребляет хоть 10 лет назад, хоть сейчас. Я, я правильно понимаю, должны выставлять вам сумму, которая получается путем примножения разницы в показаниях счетчика общедомового и показаниями всех квартир в этом доме умножить на действующий тариф. Я правильно понимаю? Нет. Должны нам выставлять по мощности освещения мы не брали на себя все потери э, ДТК. Мы, понятно. почему не понятно? Мы 30 еще при Голуби 30 счетчиков было поставлено. ДТЭК однозначно уперся и до сих пор они не приняты за расчеты. Я правильно понял, что на каждый дом есть счетчик, который оценивает количество потребленной мощности. Есть такой счетчик? Это, на каждый это не у нас. Но есть счетчики такие? Это не у нас, я еще говорю. Так, э, Крепиков. На каждый дом стоит счетчик общедомовой, по которому мы передаем электроэнергию ПЖРО. а, о каких расчетах может идти речь, он... если расчет очень простой? Показание счетчика минус все потребленные расчет, в этом доме жителями умножить на тариф. Все, о каком расчете идет речь? Я не понимаю. Владимир Васильевич, мы оплачиваем. Только за освещение лестничных клеток. Значит, когда мы проверяли вас расчет по лампочкам, то оказалось, что лампочка, которая висит в подъезде, она должна быть примерно э, ну, 200-300-ка. Ну, вот, Там же. запасом было у вас тарифы, если уж вопрос о тарифах. Но я пока до сих пор не понимаю. Вы можете мне разъяснить ситуацию еще раз. Говорю. Если стоит счетчик на дом, есть счетчики на каждого жителя квартиры. Отнимаем разницу, получаем сумму, умножаем на тариф, какой предъявляется им. Так или нет? или не так? У меня договоров на поставку электроэнергии с населением нет. А вот все, что у них украли, они пытаются переложить на освещение лестницы. У кого вы них? У ДТК. У ДТК где украли? В доме или В доме? за доме. В домах? Кто у нас балансосодержатель дома? А при чем здесь балансосодержатель дома? Квартира. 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 Хорошо. Кто должен контролировать, что происходит Фаркеры. в этом доме? У кого договора с поставками потребителями? <соцентричные> По подъезду кто оплачивается? По подъезду мы должны оплатить за то, что светится. И за то, что двигается лифт. Все. Это мы, мы должны оплатить. Философрик. Ну, сейчас я уже не работник ДТКНРГО, но я неоднократно присутствовал, будучи работником этих разговаривать на продажу словного суда и сопровождал этот договор. Значит, ситуация в двух словах, скажем так. Кожнаева хочет рассчитываться по расчету, только сколько они собирают денег, сколько заложено в тарифе. Облэнерго хочет рассчитываться по балансу, сколько зашло в, город, в дом да, и сколько забрали а -а -а. потребители. Все остальное, если в Кожнаева является балансоутримывачем на сегодняшний день по, по домам, то балансоутримывач не ставит за стан электрических и за все, что потребляется в доме за выпущенном квартире квартире потребляет споживач, который имеет предмет При этом, этажный помимо освещения, присутствуют ремонтные работы ПЖ, подключения идут, идут. Домофоны подключены, они же не с квартиры подключены. Подключены. Проще всевозможные Да, есть там присутствует воровство. С этажных счетов люди воруют. Они воруют не у ОБЛНР, они воруют у баланса утримача сетей. Если балансовый не закрыв этажные щиты, не ограничил доступ, он хозяин этих сетей, если он не ограничил доступ третьих лиц к своим сетям, в том числе горща, которые в подвале, в том числе этажные щиты, которые по этажам, то он несет за это ответ. Украли не у ОБЛНР, украли у баланса утримовача. Я говорю, давайте послушаем. Было три суда. Все три а суда, суда прошли, все три инстанции. Хозяйственный, операционный и верховный. Три раза на одну и ту же тему, только с разными названиями. Все три суда ПЖО проиграл. Судимся с 2010 года. Да. да. Навряд ли они выиграют. Единственное э, ну, направление работать в другом. Не держаться за то, что хочется а брать законодательную базу и под нее работать. У меня все. А как вы считаете, кто должен ну, искать, где утечки вот эти? Значит, ну, морское... если вы хозяин и вас украли, кто подождите, должен искать? Подождите. Естественно, если вы у хозяина украли, хозяин, но он может привлечь других специалистов, других организаций, в том числе милиции, в том числе и РЭС. Техасский РЭС не отказывается. По поводу тех счетчиков, которые 30 счетчиков было установлено и предложено по РЭС, перейти на расчеты чисто на освещение. Техасский РЭС не отказал перейти на них, но он выставил требования. Закройте доступ до э, электросетей, которые проложены в местах общего культа, чтобы к ним доступа не было, принимают учет и работаем по этому учету. Но никто же закрывать не хочет, ну, не то, что не хочет, скажем так, достаточно большие затраты, поэтому на сегодняшний день э, доступ свободен ко всем сетям. Главное уже не отражаем Значит, Эдуард Николаевич только что доложил, ну я немножко опровергну его слова. Значит, недавно к нам приезжал представитель города Кривого Рога по вопросу ОСББ. И ему были заданы вопросы, как у них происходят расчеты за потребленную электроэнергию в жилых домах ОСББ. И человек четко доложил, что мы оплачиваем по счетчикам только ту электроэнергию, которую потребило освещение подъездов и работа лифтов. Ни в одном городе нет вот такой схемы, как Эдуард Николаевич, он, будучи работникам ДТЭКа вот это все замутил его слова я не боясь скажу на камеру когда работал про эти 30 счетчик он сказал пока я работаю вы ни один счетчик не оформите потому что ДТК выгодно вот вы правильно вас уже математически красиво выглядит что зашло минус это и то получилось так вот по этой формуле у вас лежит докладная наша записка с нашими расчетами сделан анализ по годам в 2011 году это было там 2 миллиона киловатт, в 2012 году это уже 5 миллионов киловатт. Откуда-то они берутся, эти киловатты. Ведь каждый понимает, что в подъезде освещение ну, ни у кого не добавилось. Может кто-то поставил экономные лампы даже, да? оно должно уменьшаться. А так получается, рассчитали таким образом красивым, что все время растет потребление, у нас, оказывается, лифт скоро будет в космос ездить, употреблять столько электроэнергии, а лампочки освещают, как все уличное освещение в городе. А по сути должен стоять лечильник на тех мережах, какие учитываются. Я не говорю, мы же не ставим вопрос, что нам надо вот рассчитываться то, что в тарифе. В тарифе рассчитано согласно положению, освещенность какая должна быть. А учет и правила этого требуют, должен быть приборный учет. А на эти сети надо установить счетчики. Нет. Перезаключить договор по показаниям счетчика, так как работает город Кривая Роу, город Никополь, как работает Днепропетров, все города так работают. Так они все работают по показаниям счетчика. Нет, они, Это не так. Это вас сводят в заблуждение. Значит, есть у нас ответ НКР в города Киева. Мы много уже судились, ездили по Киевам, по Дупропетровску. А суды проиграли, если я правильно понял. Да, это не те суды. Да, вы же понимаете, вас сводят, вы не знаете всей картины, а вас сводят в заблуждение. Это был суд такой. В 2011 году облэнерго пошло на принцип и выставила потери, которые оно все время снимало, вот почему там было 2 миллиона, потери в сетях. Они взяли и выставили нам в оплату. Мы это оспорили, один раз суд выиграли. Но вы же знаете, против такого монстра воевать коммунальному предприятию очень тяжело. Но мы один раз суд выиграли в Киеве. Но там губно поступили. Они изменили. Говорят, вы неправильно иск подали. Вы напишите вот так, а мы вам красиво потом зарубим и получилось, что людям начислили за электроэнергию, которую они не потребляли. Там сидят потери, которые должны были снять. Это суть того суда, вот, то, что рассказывал Игорь Николаевич. А здесь выход один. Здесь надо поставить счетчик и перезаключить договорность по показаниям счетчика, так как требует правила. Все. Эдуард Николаевич, что-то хотели добавить. Да, ну я хотел первое сказать, ну, вы э, на камеру сказали, что я, будучи работником, сказал, что пока я работаю, вы эти счетчики не примете. Да. Ну, вы немножко передергиваете, потому что я сказал, пока вы не наведете в сетях порядок эти счетчики не примутся. И я сейчас не работник, можете обратиться и попробуйте без меня там, чтобы у вас приняли. Будет точно такой же самый ответ. Поэтому вы немножко не перекручите. Это первое. Второй момент. То, что вы говорите, что счетчик должен стоять только на освещение, потому что так в Кривом Рагу, там в Днепропетровске или в других городах, вы скажите, на какой пункт правил, вы же сказали, что это по правилам, это прописано. Я вам скажу, что общий счетчик, это прописано в пункте 3.26 правил, где написано, что должен быть составлен баланс по счетчикам для коммерческих разрахунков, то есть общий баланс. счетчик. А где, который должен стоять чисто на освещение прописан, такого нет. Поэтому это все в ваших отдел. Ну, поверьте, такого нет. Поэтому... Давайте мы закончим. <клышко> <Перепити>. <клышко> <Законим>. Еще <клышко> Один вопрос. Ничего <клышко> нету, улыбки все это закончится тем, что, скорее всего, будут созданы либо несколько коммунальных предприятий, Например, гор Светло, как при Басе, чистое место будет убирать весь город там, благоустройством заниматься, ремонтом дорог будет заниматься еще предприятие и так далее. Потому что когда в одних руках, я понимаю, есть проблемы у нас. То есть выкручивает руки, шантаж идет и так далее. Не заплатите, не будем ничего делать. Чтобы такого не было, тогда проще разделить все яйца надо и не вложить в одну корзину, чтобы раз не получилось таким... Что, шантаж идет? Просто шантаж идет. Или это война? А война закончится печально. Победителей в войне нет. Запомните, победителей не бывает. Меня нет. выбрали, вас назначили. Все, закончили.